ситуацион. Тянем запор. Тормоза есть, но мы решили перестраховаться в виде такого вот мешка. Вот. Ну а сзади у нас фонарик и аварийка. Потому что Акума сейчас там нет. Он без фонарей, без всего. Лютый дождь со снегом. Короче, весело. Едем потихоньку. А как вы проводите понедельник? Ну давай еще. Это победа. Ой.